Добро пожаловать на мой канал. Сегодня я хочу снять вам распаковку вот таких вот прикольных игрушек Антистресс, Володари Крыги и Повелители Саванны. Ну что ж, давайте мы их уже распакуем. Сейчас мы откроем. Так. Нам попался морж. Так. Вот такой вот морж. Внутри у него синие орбизы. Вот такой вот морж. Пахнет он очень вкусно. Вот. Так, вот так вот он хорошо сжимается. Вот. Так, теперь давайте откроем Повелителей Саванны. Так. Пакетики у нас тоже такие красивые, блестящие. Вот. Это у нас Повелители Леса. То у нас Повелители Льда. Так, посмотрим, кто это. Это у нас Орлан. Так. Посмотрите. Какая красивая игрушка. Как красиво у нее выполнены крылья. Вот. Пахнет она очень вкусно, какими-то духами, вот. И давайте... О, у нее не орбизы. У нее какие-то пластиковые шарики, посмотрите. Видите? Пластиковые, такие какие-то пластиковые шарики у нее. Вот такой клюв желтый. Так вот красиво выполнена эта игрушка. Вот. Ну что, если вам понравились эти две игрушки, обзор, конечно, очень быстрый, но все же ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И если вы хотите, чтобы мои видео на канале выходили чаще, то обязательно поддержите меня. Всем пока-пока, до новых встреч!